А в тайге по утрам туман, дым твоих сигарет. Если хочешь сойти с ума, лучше способа нет. Поезд длинный, смешной чудак, изгибаясь, твердит вопрос: что же не так, не так, что же не удалось? А поезд длинный, смешной чудак, изгибаясь, твердит вопрос: что же не так, не так, что же не удалось? Заблудилась моя печаль между пихт и берез, и не действует по ночам расстояние наркоз. Расставаясь, шептал пустяк: ведь не видишь же ты насквозь. Просто что-то не так, не так, что-то не удалось. Бей в колено тоску кулак, удержи от ненужных слез. Просто что-то не так, не так, что-то не удалось. Ариэлем хотел лететь, ни любви, ни забот, или в горы, как Алитет, уходить каждый год. Вбив колено тоску кулак, удержи от ненужных слез. Просто что-то не так, не так, что-то не удалось. Ах, поезд длинный, смешной чудак, как замучил меня вопрос: что же не так, не так, что же не удалось? Какой? Говоришь. А, сейчас. Ну, неудобно. Нет, хоть блядь. Сейчас. Давай. Говоришь. У меня все такие песни туристско-старинные. Я сам старые песни написаны. Давно я стал уже слова сбывать. Что давно. Мы подпоем. Давай. Нет, нет, не Вася. Рум. Говоришь, чтоб остался я, чтоб опять не скитался я, чтоб восходы с закатами наблюдал из окна. А мне б дороги далекие и маршруты нелегкие, да и песня в дороге мне словно воздух нужна, чтобы жить километрами, а не квадратными метрами. Холод, дождь, мошкара, жара не такой уж пустяк. И чтоб устать от усталости, а не от собственной старости, и грустить об оставшихся, о себе не грустя, пусть лесною Венерою пихта лапкой по нервам бьет, не на выставках на небе изучать колера. И чтоб таежные запахи, а не комнаты затхлые, и не жизнь в кабаках рукав прожигать у костра. А ты твердишь, чтоб остался я, чтоб опять не скитался я, чтоб восходы с закатами наблюдал из окна. А мне б дороги далекие и маршруты нелегкие, да и песня в дороге мне словно воздух нужна. Thank you.
А, вот такая более-менее грустная песенка. Но ничего, так все равно. Вроде установился как-то. Потянула, потянула холодком осенних писем, и в тайге гремящий выстрел ранил птицу, и меня, думал, все во мне уснуло. Не важны ни боль, ни смысл. Защемила, затянула в печь осеннего огня. Что же делать, что же делать? Постучаться в ваши двери и как будто от убийцы, от себя, себя спасать. Первым к вам войдет отчаяние, следом я, ваш Чарли Чаплин. Жизнь как тросточку кручу я, сделав грустные глаза. Ни везенья, ни урядец, стал замерзшим водопадом. Мне тепла от вас не надо, не тревожьте водопад. Только осень листопадом, только ты последним взглядом. Я ж просил тебя, не надо, все вернули мне назад. Уезжал в зеленый омут, убегал в волшебный город, и прыжкам сквозь арки радуг сам себя тренировал. Знал же, знал, что не поможет, приобрел ненужной ложью пустоту ночей бессонных и восторженных похвал. Потянула, потянула холодком осенних писем, желтых, красных, словно листья, устилающие путь. И опять лицом в подушку, ждать, когда исчезнут мысли. Что поделать, надо продержаться как-нибудь. Опять мою ногу проклятую снять. Сосудов не работает уже. Она поехала. Сумерки. Вальчик. Мне в жизнь пути веселье вплетаются, как ленточки, заботливо рассеянной рукою в косу девочки. Все сумерки, да сумерки, пора бы быть. И вечером стою с дорожной сумкою и говорю, до встречи вам. Растерянно и ласково гляжу на зори дальние, и хочется участвовать в рассветом созидании. А кто-то скажет с завистью, мол, ехал за туманами, а сам, наверное, явится с набитыми карманами. И вот словами связан я, как крепкою веревкою, и все-то вам рассказывать становится неловко мне о том, что я за сказкою, за песней, за закатами, за тем, чтоб перед ласкою я не был виноватым.
бы. И впрямь пора заканчивать, да что-то вот не хочется. И до сих пор заманчив мне призыв весны и осенью, все сумерки, да сумерки, пора бы быть. И вечеру стою с дорожной сумкою и говорю: до встречи, до встречи вам. Песня клоуна. Сейчас попробуем. Цирковая перестрелка. Все, остановился вы. Песня клоуна. Я лицо мукою мелкой поберу, я его покрашу яркой краской свежей. Я себя совсем, совсем переменю. Здравствуйте, я снова на манеже. Я поставлю чувства на голову с ног. От печали смех, а радость от мучений. Буду я смешней и неожиданнее снов. Буду интереснее приключений. Шарик, что казался сверху голубой, поднесу, а он зеленый, желтый, красный. И сомнение, радость, горе и любовь сделаю, как я, простым и ясным. Если же внезапно истинную грусть как-нибудь случайным жестом обнаружу, я подпрыгну вверх, и я перевернусь, и тогда опять вам буду нужен. А когда домой вернетесь поздно вы, спор обычный, как всегда, сменив на нежность, кто-нибудь заметит, а ведь клоуны правы. Здравствуйте, я снова на манеже. Ну, такая песенка, она посвящается одному моему другу погибшему. Лёня Земляк был такой у меня приятель, альпинист хороший, инструктор по альпинизму. Погиб совершенно случайно. Он тащил товарища вниз, который пострадал там наверху. Ну, он водил группу, обучал, песни пел прекрасно, сам сочинял. Земляк – это фамилия, Лёня Земляк. И вот он тащил вниз парня, который ногу подвернул наверху. Никакой опасности не было. Он был застрахован, сам Леня, там были какие-то штыри, и он нес его, тащил вниз, а тот переломанный, у него нога была вывихнута. Ему связали, он его тащил вниз. И вдруг неожиданно он не сорвался, а поскользнулся там. То есть он не упал вниз, он прицепнул, сам Леня-то. И вместе с ним вот так вот сделал такой маятник, по воздуху, проехал по воздуху. Невысоко, метров так 10, наверное, все было. А там внизу такая тропинка была. И вот он над этой тропинкой пока ехал, он подрезал снежный карниз над собой. Вот этот тросом свой, раз, и снег упал на него. И очень неудачно упал. Он упал, он оказался прямо на тропинке на этой, и снег упал ему на голову, и сломал ему шейный позвоночник. Он погиб мгновенно, прямо там внизу. Вот так, спасай товарища. 34 года ему было, все. Вот, и там, на этом месте, потом сделали альпинисты сами, туристы, сделали барельеф такой. Его лицо там на стенку, где было написано, вот здесь погиб Лёня Земляк. И уже такое правило было, когда эти альпинисты или туристы идут по этой тропе, где он разбился, ну, сейчас попал в него там, снег-то, там написано, где погиб Лёня Земляк, и они садятся прямо под этот его барельеф и поют хором мою песню «Три цвета». Время свершения. 30 лет – это возраст вершины. 30 лет – это время свержений. Тех, что раньше умами вершили,
а потом начинаешь спускаться. Каждый шаг осторожненько взвеся. 50 – это так же, как 20. Ну а 70 – так же, как 10. 30 лет – это время улыбок. А не плач и не смех со слезами. 30 лет – это время ошибок, за которые нет наказаний. 30 лет – это синие горы, вкус находки и ужас потери. 30 лет – это радость и горе. 30 лет – это жизнь на пределе. 30 лет – это песни и мысли. 30 лет – это море и скалы. 30 лет – это поиски смысла. 30 лет – это все-таки мало. Вот. У меня есть две морские песни. Я написал их случайно, совершенно по поводу. Значит, я выступал в «Гнезде глухаря», есть такое в Москве заведение, где бардовский клуб, короче. Там песни барды поют, и в зале сидят люди. Небольшое помещение, там человек 100, наверное, всего без зала. И вот я туда, когда пришел выступать, меня позвали, я там всегда выступаю, пою. Меня ходят, мои песни любят в Москве. И вот, значит, там собралось полный зал этот. И вдруг я смотрю, почему-то в середине зала, недалеко от меня, сидят, знаете, кто? Два адмирала и генерал. Они случайно попали. Им сказали, они никогда не слушали бардовскую песню, не знают, что это такое. Они пришли туда посмотреть, а там это, столы есть, на столах там коньяк, там все. Эти адмиралы сели, коньяка накупили, шампанское, чтобы послушать бардовскую песню. Им сказали, что это интересно, они никогда не слышали. Ни Высоцкого, ничего не знали. И вот я выпал, смотрю, сидят эти ребята. Я думаю, вот моя честная. И я, пока они там копошились, они сидели. Еще рано, они сидели рано, уже пьют там, сидят. А мне еще минут через 20 только петь. Я там сижу, собираюсь, все. Смотрю, думаю, а что если я сейчас выхожу, для них специальные песни напишу. Я за 20 минут написал две песни про этих, ну, моряков-то. Моряки, адмирал сидит. Весь в орденах, там, на медалях, и с интересом, что же ему такое будет петь. А им что-нибудь такое надо. Я морские песни написал. Две сразу подряд. Они рады были жутко. Скажут, что будут дальше. Дальше это были такие приключения, что ему не послежу. Они были потрясены, что они знали, что их, про них и песни можно писать. И просто выпить зашли, а тут тебе на песни пойдет. Давай сейчас я разберусь. Yes. Ну вот. Не более не досады. Они короткие песни, но морские. Настоящие. Моряки сразу оценили этот достоинство мое. Не более не досады. Прощаться мне не надо. Я вот он весь. Да дело и не в этом. Идем по всем приметам. Последний рейс. Маяк кровавым глазом мигнул, забезобразил, завыл Норд-Вест. Качаются постели, дешевый крест на теле, южный крест. Когда рукой усталый я струну гитары перебирал, я понял в жизни прошлой, поверь, что ненарочно переиграл. И счастье мое ветер унес и не заметил, как желтый лист. Теперь без всяких правил я сам с собой играю под ветра свист. Я по чужой подсказке уже не верю в сказки, что могут ждать. Мечу в колоду страны, моря и океаны, и города. Не спрятаться от боли во сне и в алкоголе, с ней вечно жить.
а жизнь, как волны эти, как все на белом свете, бежит, бежит. Ни боли, ни досады, прощаться мне не надо, я вот он весь. Качаются постели, дешевый крест на теле, южный крест. Вторая песенка тоже морская, немножко позамысловатая, типа романса такая. Вот якорь поднят, птиц звенящий, караван, в который раз меня зовет и манит, и ухожу я в беспредельный океан, растаяв тенью в утреннем тумане, и ухожу я в беспредельный океан, растаяв тенью в утреннем тумане. И пусть меня никто не провожал, меня зовет и манит, и ухожу я в беспредельный океан, растаяв тенью в утреннем тумане. События стали развиваться более. Я это спел до перерыва. Ну, к перерыву смотрю еще. Мы все нажались, как у вас, обращайте. Генерал, генерал. Ну, вот. А там сверху, поставили корзину эту с цветами. Я посмотрю, а сверху лежит какая-то конвертик и бумажка. Мы однажды вместе с Васей отдыхали на турбазе. Я из Волги не вылазил. Я с утрашки долбанул, что нам рифы, что нам мели, разрекались, как хотели, возмужали, загорели. Жалко, Васька утонул. Через полчаса с турбазы притащили водолаза. Разбудили, но не сразу. Он глаза открыл, икнул и тройного влил в аорту. Сразу видно, парень тертый, спецотличник, мастер спорта, правда, тоже утонул. Прибежал директор базы, не видали водолаза. Все духи украл, зараза, всю похмелку умыкнул. Ох, найду, кричит, и в катер, и с разбегу дернул стартер. И умчался на фарватер, и там, конечно, утонул. В общем, ставьте рубль, ставлю стольник. Здесь Бермудский треугольник. За покойником покойник, я как крикну караул. Из кустов в одном погоне, весь в ремнях и самогоне, прибежал полковник Пронин. Это сразу утонул. А потом тонули ходка. Врач и повар с пьяной теткой, рыбнадзор тот вместе с лодкой, но к вечеру вообще. Два директора завода, все туристы с прохода, и главное, кадры как в воду, ни привета, ни вещей. К ночи сторож появился, он ничуть не удивился. Говорит, ты что, взбесился, глянь на Волгу, вон она, там на медне посередке затонула баржа с водкой. Может, сплаваем в охотку? И нырнул, и тишина. О! Ну, город к нам не будем. Ну, вот, сейчас сыграем. Сейчас сыграем, я прекрасен. Так, давай. О. Я сейчас, конечно, шагнулся, крепче и крепче становлюсь. Не стоять, удобнее стало. Я вообще-то, когда хорошо маленький стульчик, если он крепкий. Ну вот. Ну, да. Мой маленький гном поправь колпачок и брось, не сердись, разожми кулачок. Беги от людей,
мой маленький гном. Беги поскорей в свой старенький дом, где по стенам вместо картин гирлянды ненужных слов, где мозаика стекол окон, десятки волшебных снов и книги, рожденные сотнею сказочно умных голов. От Шарля Перро и до магизма снов, мой маленький гном, поправь колпачок и так не сердись, разожми кулачок. Беги от людей, мой маленький гном, беги поскорей в свой старенький дом, где чай не в стаканах, а в чашечках чайных роз, где веточкой пихты духи, а подарок ответ на вопрос, где много неслышного смеха и много невидимых и песни под звуки гитар, мотыльков и стрекоз. Мой маленький гном, поправь колпачок, не топай ногой, потерял башмачок. Беги от людей, мой маленький гном, беги поскорей в свой старенький дом. Нет, нет, я к тебе не пойду, мой маленький гном. Я стар, я устал, да и двигаться стал я с трудом. Я знаю твой год, он всего от зари до зари. Мне 1000 лет, потому лишь что мне 33. Мой маленький гном, поправь колпачок и брось, не сердись, разожми кулачок. Слезинки утри, надень башмачок и косу привычно забрось за плечо. Ну, как вы поняли, гном — это девушка, которой было тогда 34 года. Это, наверное, вот Темиртау. А я обратно должен через Темиртау ехать сопровождать в обратную сторону там свои приборы всякие на поезде до самого Ленинграда. Все. И мимо него проезжать должен был, мимо вот этого академгородка Новосибирска. Но я там, мне сказали, выйдешь и сразу ищешь в академгородок. И в первый же дом войдешь, там они, оказывается, там 24 семьи молодые, объединились в единое целое, и они все, квартиры все общие. Когда он идет, скажем, приходит, у него дома уже живут. Значит, он идет в другой дом, где они работают за диссертацию, там пишут ученые. Самый хороший рассвет тогда был. Это вот, искали уран, там все просили. Ну, короче говоря, я иду по этому городу, академгородку-то по этому, и странный город какой-то. Во-первых, они сразу отсоединились от города Новосибирска. Они замкнулись, наука для ученых, и стали там работать, академики всякие. Иногда туда вмешивалась система партийная вот этого Новосибирска, требовали, чтобы они на ковер пришли. Они не ходили, возражали просто. Их пытались арестовать, они отключили все телефоны, и не работали телефоны на наружной связи. Внутри работают, они даже позвонить не могут. Тогда милиция там приходит и заставляет кого-нибудь там туда прийти. Приводят туда, и тоже три академика, ведущих в стране, которые являются, садятся около этого здания исполкома и сидят. И не работают, и ждут, когда это кончится. А они все за границу хотят уехать, могут уехать. И работали за границей, потом так оно и стало. Они уезжали, и в Нью-Йорке, и там везде работали уже, в качестве ученых, знаешь. Ну вот, и я, посидят, отпускают, все разрешают опять, не связываться. И вот они, значит, затеяли такую штуку. Я хожу по этим улицам, иду, ничего не понимаю. Они разговаривают сами с собой, они думают о своей урановой этой самой штуке там большущей. И они... Идет человек по улице и руками машет. Сам собой говорит, что-то у него в голове есть. И другой идет, друг друга не замечая, разговаривает сами с собой вслух. Как странные люди, между собой не общаются, а идет что-то, заражет, мысль пришла. Вот так они ходят. Я думаю, ой, какие странные люди. Я мимо меня не замечаю, чуть не сбиваю. Я прохожу, со мной никто не разговаривает, они руками машут. Но я пошел
И я, пока я смотрел на них, я от нечего делать песню написал. Город тут, как раз, проходим городок. Назвал это место городом. Ну, город и город, там вот эти странные люди ходят. И пошел в первую же квартиру, где сказал адрес, я прихожу, там никого нету. А я песню написал про них. Я сел, написал на бумаге эту песню, а смотрю, вся стена у этого парня, который там живет, вся исписана. Они ученые там, там и формулы какие-то, и всякие штуки там, все. И какой-то маленький кусочек был пустой. Вот на стене. Я в это пустое место написал эту песню, списал туда. Когда пришел хозяин этого дела, он вырезал вот этот кусочек, сделал рамку и повесил на стенку отдельно, как мои стихи про их город. Песня стала знаменитой, достаточно. За Туманова она больше знаменита, она проще. А тут это самое город, эта штука. И эта песня через несколько лет, ну так лет через 20, наверное, мне снова вызвали к одним городок и торжественно сказали, что с этого момента гимном Академгородка города Новосибирска является песня «Мой город». Она про него написана. Что это гимн Академгородка. Официальный такой. Когда у них праздник, они поют песню «Город». Сейчас пою песню, она умная песня. Самому страшно. Ну вот, сейчас мы закроем все дело. Горы далекие, горы туманные, горы и улетающий, и умирающий снег. Если вы знаете, где-то есть город, город, если вы помните, он не для всех, не для всех. Странные люди заполнили весь этот город. Мысли у них поперек и слова поперек. И в разговорах они признают только споры. И никуда не выходит оттуда дорог. Вместо домов у людей в этом городе небо. Руки любимых у них вместо квартир. Я никогда в этом городе не был, не был. Я все ищу, и никак мне его не найти. Если им больно, не плачут они, а смеются. Если им весело, вина хорошие пьют. Женские волосы вьются. И неустроенность им заменяет уют. Я иногда проходил через этот город. Мне бы увидеть, а я его не замечал. И за молчанием, или за разговором шел я по городу, выйдя и не повстречав. Поездом нет, поездом мне не доехать, и самолетом тем более не долететь. Он задрожит миражом, он откликнется эхом, и я найду, я хочу, и мне надо хотеть.
Понимаешь, это странно, очень странно. Но такой уж я законченный чудак. Я гоняюсь за туманом, за туманом. И с собою мне не справиться никак. Люди созданы делами, люди едут за деньгами, убегая от обиды, от тоски. А я еду за туманом, за мечтами, за запахом любви. Понимаешь, это просто, очень просто. Для того, кто хоть однажды уходил, ты представь, что это остро, очень остро. Горы, солнце, битвы, песни, не дожди. И пусть полным-полно набиты мне в дорогу чемоданами, память грусти, невозвращенные долги. А я еду за туманом, за мечтами и за запахом тайны.